Да, я специально навожу грязь дома для того, чтобы показать, как именно работает моющий пылесос. Понятное дело, что у вас будет грязи намного меньше, но даже при условии, что каждый день я навожу хаос дома, смешиваю продукты, приношу домой грязь, разливаю кофе, уже полгода я не знаю обед. И в целом не могу не сказать эту заезженную фразу. Не понимаю, как я без него справлялась раньше. Для всех, кто сильно боится, что потом его час отмывать, все намного проще. Существует режим самоочистки, который продувает пылесос и щетку, а вам остается только вымыть контейнер. Ну или если что-то где-то застрянет, пылесос тоже вам об этом сообщит. Так что оставлю вам артикул в описании. Считаю, что это супер важная вещь в этих ваших взрослых жизнях.